да, да, такая вот труба, вот. ну, там ты считаешь, вот, как-то тебе и выгодно вообще проводить. У меня был один случай на 11-й школе, я так мне и не дали. Ну, точнее, я не дали, почему? Потому что Облэнерго ну, сказала, э, кабель, ну, 10 тысяч вольт идет, ну, под вот, углин. Вот. И сказали, для того, чтобы его переместить, надо было всего на тысяча долларов один метр. Потому что там 100 метров, я говорю, разрывать его нельзя. Вот так кусочек вырез, Потому что надо было от этого до этого, ну, пускай 150 метров, ну, потому что не Я отказался от этого места, но самое интересное, потом его разрешили, но его поставили, где-то, бы сказать, узеньким вот так. То есть, это родитель, это наша школа, это сторона, то есть, со стороны Владимира. Вот, ну, короче, внизу, метр шириной, ну, короче, длинное такое, понимаете, это получилась. Вот, вот такая вот ситуация, и в данном случае что ну, как, как предприниматель ты ходишь и думаешь, что вроде бы ну, и, выгодно, и непонятно, что ты вообще спрашиваешься с этим вопросом или нет. И получается, ты не собираешь не на киос, который ты хочешь построить, а но вот эту вот другую. Ну, просто без БСД вот, технической документации мы можем оформить договор страхового земельного так, и еще